Друзья, всем привет! Сегодня у нас спецвыпуск. Так сказать, по желанию наших подписчиков мы получили большой список вопросов касательно тайных кланов, тайных обществ. И сегодня мы будем про это говорить. Со мной на связи Данила. Данила, здравствуйте. Здравствуйте, Эраст. Ну что ж, если список готов, не будем терять зря времени и будем начинать. Поехали! А если вам нравится этот выпуск, не забывайте поставить лайк, подписаться, поделиться этим видео со своими друзьями. Ваше внимание нам очень важно. Поехали! Эраст, вопросы получились очень интересные, очень глубокие, но, возможно, немножечко секретные. Поэтому, во-первых, да, если вдруг что-то вам будет казаться неправильно, вы сразу говорите «нет», то все, я перехожу к следующему. И, во-вторых, обращаюсь к нашим зрителям. Это видео, этот выпуск подразумевает, что вы немножечко уже видели предыдущие наши два исследования по теме кланов, по теме иллюминатов, по теме масонов, поэтому ссылочки на эти видео я приложу внизу под этим роликом, можете их тоже посмотреть, если не видели, это я вам прям очень рекомендую сделать. Друзья, а я дополню, что в связи с тем, что мы начали выкладывать наши видео на Patreon, поэтому если вы хотите, подписывайтесь на Patreon, становитесь нашими, так сказать, спонсорами, покровителями финансовыми, и при этом у вас будет возможность смотреть полностью выпуски, которые были без нарезки, в которых входит абсолютно все и весь черновой материал. Кому это интересно, ссылка на Patreon будет под этим видео, подписывайтесь, в общем, начинаем. Эраст, ну что ж, давайте приступать. Вопрос первый. Все ли представители клана, мы в основном говорим сейчас про устройство именно вашего клана. Все ли представители клана знают других членов клана, или же знают лишь каких-то только представителей своей ветки? То есть как вообще вот это вот на уровне взаимодействия между членами в подобного рода организациях происходит? В нашем клане нет веток, в нашем клане есть иерархия. Верхние знают нижних, нижние не все знают верхних, то есть там нужно дойти до определенной ступени. Тогда они начинают узнавать и их начинают приглашать. То есть если вы только вступили в клан и хотите, скажем так, узнать абсолютно всех, у вас это, возможно, не получится поначалу. То есть вам нужно доказать свою верность, доказать свою преданность клану, показать, что вы действительно ему важны. То есть взносы — это не столь важный элемент, как какое-то действие, как какие-то полезные действия для клана. Поэтому ветвей как таковых нет, но есть именно ступени иерархии. Поэтому верхние, естественно, знают все о нижних, то есть полностью собирается вся информация, причем она собирается еще на момент только оформления. Человек, который пытается вступить, о нем там пытается узнать чуть ли не через ФБР. Если это, естественно, человек живет в Америке, в Штатах, в Канаде, вот, но если нет, там пытается все-таки выяснять через какие-то дополнительные службы, чтобы о нем знать. Если есть хоть какие-то подковырки, если есть хоть какие-то хоть тень опасности, этого человека не принимают. Я буду иногда кое-что вставлять и от себя, так если это будет по ходу дела уместно. Эрст, а скажите, вот если, к примеру, там, вы идете по улице и встречаете гипотетически члена вот клана, какие-то, не знаю, опознавательные нашивки, опознавательные знаки, кольца, серьги или там еще что-то имеются, или это абсолютно обычные ребята, которые в жизни их никак не понять, что он есть? Ну, это не масонские кланы, в которых, точнее, не масонские ложи, в которых вы обязаны там носить перстень. Хотя, в принципе, и масоны тоже не обязаны носить перстень постоянно. Это уже больше именно собрания и сами эти все одежды, костюмы. Нет, и причем даже вот есть такое понятие, что если вы встречаете на улице человека одного, вы можете с ним спокойно поздороваться, вы можете спокойно с ним заговорить, нет никакой тайны, но если вы видите его в компании других, то есть такой, знаете, негласный запрет на опознавательный знак. То есть вы не должны показать, что вы его знаете, вы должны пройти мимо, и только если он в компании даст вам знак, что вы можете подойти, тогда вы имеете право подходить. То есть вы ни в коем случае не должны его скомпрометировать, потому что, возможно, человек не хочет об этом говорить. Естественно, если вы идете один, а он идет в компанию, он к вам подходит, начинает с вами разговаривать один на один, это нормально. И никто при этом ничего не слышит. Но если вы подойдете к нему, где будет вокруг много людей, начнете с ним здороваться, даже просто здороваться, и после этого ему придется объяснять, кто вы, что вы, выкручиваться, а ложь навсегда видна. Это запрещено. Ну а так опознавательный, как то нашивок или всяких разных колец нет, за пределами нет. Внутри есть, ну только у высших ступеней пиджаки, у 3 старейшин есть мантии, красная, синяя, зеленая, там уже именно по
по, по рангу, а так может быть в чем угодно. Колец тоже нет, поэтому нет такого. Я понял. То есть, увидев мы кого-то на улице, мы никогда не узнаем, что этот Нет. человек, он относится к клану. Нет. Я понял. Хорошо. А как происходит общение и взаимодействие между представителями клана? Используют ли они какие-то обычные средства связи, то есть там мобильные телефоны, социальные сети и прочее, или же у них какие-то особые каналы связи, там какие-то особые мессенджеры, телепатическая связь или еще что-то в этом духе? Насколько я знаю, ну, опять-таки, не могу судить за всех, потому что я нахожусь не в высшей ступени, ну и не в самой нише, конечно, по выслушке лет. Знаю, что высокие ступени, самые высшие ступени, они общаются через какие-то секретные, специально созданные мессенджеры. Для нас есть курьерская служба, которая доставляет письма, то есть если это действительно что-то важное, какое-то приглашение на собрание, на сборы, приезжает курьер. И письма запечатанные, письма пломбированные, потому что должна быть какая-то конфиденциальность все-таки. По поводу телепатической связи, я уверен, что она есть у самых высших ступеней. Там они 100% общаются непосредственно, ну, определенно, понимаете, телепатия вы не можете сказать абсолютно все. То есть вы можете дать определенные позывы, определенную короткую мысль, какую-то эмоцию, но вы не можете, например, взять и перепечатать письмо, скажем так, в телепатический вид, поэтому он не пройдет полностью слово в слово. У простых же, обыкновенные, может быть, если это просто какое-то общение, то никто не брезгует даже обыкновенным тем же самым имейлом, никто не брезгует обыкновенным мессенджером. Единственное, конечно, просят, чтобы все телефоны проверялись на какие-то обыкновенные вирусы, то есть чтобы не было там у человека на телефоне, знаете, там полно каких-то вирусов, которые могут там рассылать спамы. Ну а если какая-то очень серьезная информация, да, конечно, курьерской службы в бумажном виде. Так что есть некая такая тайна все-таки в этом. Эрнст, это схоже примерно с тем, что мы с вами делали, да, когда я пытался вам отправлять телепатические образы, и вы говорили, что они приходят, вы их разворачиваете, и потом, собственно, там выходите на связь или еще что-то делаете? Ну, немного больше. То есть, естественно, мы с вами, так сказать, находимся еще на этапе развития, на этапе юного развития, а они уже более, естественно, продвинутые, то есть они могут передавать определенные образы. Ну да, примерно схоже. Если кто не знает, просто у нас недавно была ситуация с Данилой, я ему срочно нужен был и никак не выходил на связь. И он запустил 3 образа, один еле дошел, 2 остальных я почувствовал очень сильно и включил телефон и вышел на связь. То есть я просто его ощутил, его присутствие, его именно позыв, его зов так называемый. Вот, так что, ну, примерно на этом же уровне работают и, скажем так, телепатические письма от старейшин, ну, между ними, точнее сказать. А так, в принципе, я думаю, что запускать-то они могут другим, но просто услышать ли те. Опять-таки, знаете, здесь такая ситуация, нужно быть готовым. Или это должно быть очень сильное, или вы должны быть готовы. Если вы готовы, вы ощутите его присутствие, ощутите этот образ, принятие его. Если же вы не готовы, то вы можете его просто где-то пропустить, и вас какое-то событие собьет с этой концентрации внимания. А если не секрет, они техники используют те же самые, с которыми мы? Те же самые, совершенно верно, да. Отлично, я понял. Хорошо, Эрнст, как происходит образовательный процесс в клане? То есть, вообще вопрос звучал вот так. Как удается держать тренировки ситх в строжайшем секрете, чтобы никто из посторонних об этом не узнал? Мне кажется, может быть, сам вопрос не совсем правильно сформулирован. То есть, есть ли там вообще вот этот вот строжайший секрет, или его как такового нет? Ну, смотрите, строжайшего секрета нет, но информация-то ведь не распространяется среди всех. То есть, сами уроки, лекции, все образовательные процессы происходят, если это какой-то закрытый семинар. Ну, закрытый в смысле, вам не передают это все в каком-то открытом канале. То есть вы должны прибыть на место, вы должны поселиться, там есть свой собственный отель, там есть комнаты, где вы можете оставаться, и происходят семинары, то есть закрытые помещения, стулья, столы удобные, бумага, в основном бумага, никто не разрешает использовать. Кстати, вот почему у меня никогда, например, нет даже ни одной фотографии с этого, запрещено использовать любые мобильные, любые точнее электронные девайсы. То есть вы все оставляете при входе.
И есть там какое-то определенное время, по-моему, час или полтора в день, вы можете пойти, взять свой девайс, отойти, выйти из помещения, только тогда что-то написать. То есть в основном, чтобы работала моторика, чтобы вы писали от руки, и сами посвящения в какие-то новые ситхи, они не являются чем-то таким сверхтаинственным. То есть рассказывает учитель, у каждого есть определенное время. Человек подает заявку, описывает свою программу, если ее одабривают, он приезжает и, соответственно, ему выделяют время. Дальше тренировки. Тренировки тоже должен присутствовать учитель, который рассказывает о том, что будет, как будет, наставляет на путь истины, так сказать. А после, уже когда вы возвращаетесь домой, вы, естественно, повторяете, тренируете. Если у вас есть какие-то вопросы, опять-таки обговаривается канал общения, каким образом вы можете связываться с тем или иным ментором. То есть нет такого, что вы послушали и вы не имеете права ничего спрашивать. Ну, естественно, если это описано заранее или обсуждено заранее, что вы не имеете права задавать вопросы уже после, тогда, конечно же, да. Но в основном, имеют право, между собой тоже могут общаться, тем более, если, например, люди находятся в одном городе, то могут спокойно встретиться, обговорить. Единственное, что запрещено, четко запрещено, если, например, в одном месте или в одном городе или где-то рядом живут люди из разных ступеней, и человек с высшей ступени, с более высокой ступени получил определенные ситхи, он не имеет права их просто так передавать. То есть вы не имеете права сказать, вы знаете, там на семинаре там было это, а давайте попробуем. Нет, если у человека из нижней ступени нет доступа, то, соответственно, нельзя. Нельзя, я понял. Эрс, а были, если не секрет, какие-то истории, когда, там, как говорят, паршивая овца отбилась от стада и вышла из клана, или, может быть, рассорилась с людьми в клане, или, может быть, каким-то образом напакостила тем людям, которые приютили его в клане, если можно про это говорить, конечно. Нет, такого на моей памяти не было. Знаете, это примерно... Там работают очень сильные психологи, которые заранее проверяют стабильность, психологическую стабильность. И плюс при вступлении у вас есть очень сильные тесты. То есть вас где-то тестируют пару дней, не 24, конечно же, часа, а буквально там пару часов, потом отдых, потом снова. И причем задают одни и те же вопросы с разных углов. То есть чтобы понять, не подготовленный ли это ответ, а именно вашу реакцию на какие-то определенные события. И если вы чем-то насторожили психолога, передают вопрос на рассмотрение второму психологу, если два психолога приходят к выводу, что не годен, его, соответственно, не принимает. Если 50/50, то уже выдают решение на старейшин, они принимают решение. Ну и, соответственно, если 100% да, тогда да. А такого не было, чтобы человек, например, ушел и начал там что-то. То есть, например, те же самые ситхи, которые я рассказываю, я узнавал разрешение, имею ли я право. И поверьте, если бы мне сказали нет, я бы все свернул. И если мне на данный момент, например, поступит звонок или письмо и скажут, все, сворачивай, мой канал будет удален очень быстро. То есть без никаких разговоров мне придется удалиться. Потому что это, скажем так, это обязанность в этом плане. Вы не имеете права спорить с решением. Потому что вся эта информация идет сверху. И самый интересный тот факт, что если человек начинает каким-то образом сомневаться, начинает каким-то образом бодаться, может отключиться вся вот эта связь с эгрегором, и человек полностью потеряет свои ситхи. Какие бы там наработки ни были, они просто останутся в теории и ничего больше. А были какие-то темы, которые вот вам запретили говорить, и вы про них никогда нигде не упоминали, абсолютно не говорили? Темы на лекциях? Ну, на лекциях, да, я имею в виду, в целом, на лекциях, на канале, то есть вот что-то, что... Была, например, одна тема, про которую мне запретили вообще рассказывать, это, так сказать, зов Земли. То есть, например, вы можете создать какую-то определенную мелкую природную аномалию, используя подключение к Земле. Ну, естественно, это очень опасно, и про это вообще нельзя рассказывать. Поэтому на этом, наверное, вопрос будет закрыт. Дальше я не имею права рассказывать. Да, я понял. Хорошо, Эрас, а если не секрет, сколько вот примерно человек в клане подобного рода обычно? То есть это несколько десятков или несколько сотен? Или там женщины? Женщины есть, да, но в основном, вот как ни странно, мужчины могут вступать в довольно молодом возрасте, то есть 30-35 лет, я считаю, это молодой возраст для мужчин еще. А женщины там все под 50. То есть вот почему-то к женщинам более такая предвзятость.
И, кстати, у нас нет вот этого БЛМа, знаете, что если ты черный, то тебя возьмут, то есть там не смотрят на это. У нас такого нет. То есть пару чернокожих ребят, очень талантливые, очень толковые, но, знаете, они такие уже под 70, под 80 лет, которые в жизни много повидали. А вот женщины, они почему-то, то ли они сами вступают, знаете, уже когда либо создали карьеру, либо создали семью и понимают, что нужно идти дальше, и есть для этого возможности. А молодых, вот таких, знаете, 25-летних, 35-летних я там никогда не встречал. Понял. Я просто читал в разных книгах, кто пишет про подобного рода кланы, что там до, по-моему, середины, что ли, может быть, даже до конца 20 века это были абсолютно 100% общества белых мужчин. Только мужчин и Уже только нет. белых. Уже нет. Мгм. Я понял. Хорошо. Так, вопрос следующий. Каковы взаимодействия представителей клана с их семьями у семейных? А именно, знают ли родственники, что они в клане, чем занимается данный клан, там, например, там, да, знают ли родственники, что у них раскрыты ситхи, или это наоборот нужно обязательно держать в секрете, и могут ли дети и внуки членов клана претендовать на членство в клане при наличии потенциала и желания? Вот такой комплексный вопрос. Начну с конца. Нет, вот такой, знаете, какой-то передачи по наследству нет. Наследство. Привязка к семье, в принципе, у старейшин нет семей, это я точно знаю. У Арне не было как таковой семьи, у него были ученики. А вообще, в принципе, не запрещается, не воспрещается. Это, знаете, это не какой-то там вор в законе, который должен всю жизнь там быть в определенном кодексе. Но если человек действительно очень углублен в это дело, он кое-что себе запрещает в этой жизни. Ну а так, в принципе, по поводу тренировок дома, по-моему, у тех, потому что я-то сам не могу вам сказать, как это было, но насколько я помню вот по общению, что ребята уходят тренироваться в закрытые помещения, в закрытые места, где их семья не будет им мешать, и некоторые даже не рассказывают. То есть они знают, что они занимаются какими-то духовными практиками, но что это за практики, они не рассказывают, то есть пытаются не выносить это все дело. Вот. Ну, а ситхи, естественно, наверное, тоже не демонстрируют в семье, потому что в принципе, у меня много знакомых, которые меня лично знают, что я чем-то занимаюсь, но я тоже ничего не демонстрирую, потому что демонстрация, она может вызвать очень много внимания, очень много вопросов, и потом будут вопросы к нашим наставникам, что почему, и, может быть, придется больше объяснять, нежели будет польза от этой демонстрации. Но прямого запрета нету, да, что вот если у тебя есть там жена или там кто-то еще, ты прям вот обязан не рассказывать ничего. То есть Нет, как больше настроен на адекватную реакцию. Если жена понимает, то есть, соответственно, конечно же, если, например, там человек 20 лет в клане, и вдруг он там оженился на какой-то молодой, как они сейчас называются, инфлюенсеры, которые там будут постить, естественно, он проведет разъяснительную беседу, что это нельзя постить, нельзя на этом хайпить. А если человек все-таки, в основном такие люди, которые в этих кланах, они создают семью с адекватными людьми, у них нет, знаете, какого-то такого. Они уже понимают, на чем это все стоит. Мы опять же говорим о работе вот этого входного барьера, который пропускает лишь только максимально осознанных. То есть, по сути, это самое главное. Да. Если, например, вот тоже такой же момент, например, ребята смотрели мой Инстаграм. Естественно, у меня его вообще не было. Как так, где твой Инстаграм? У меня его нет. А Фейсбук нет. И это даже мне послужило на руку, то есть это был плюс, потому что люди, которые очень много, знаете, там, это не хайпят даже, как это называется? Гадят, наверное, в эфир, потому что они вот постят абсолютно все, там, знаете, там, еду, перед едой, после еды, там, туалет, перед туалетом, после туалета. То есть человек, если они видят, это уже считается каким-то неадекватным поведением. Да, человек имеет право выставлять, но он должен выставлять свои мысли, а не свой каждый шаг в жизни. Потому что если он будет выставлять свой каждый шаг, рано или поздно ему захочется показать, что он там делает. И это, возможно, тоже послужит определенным барьером на вступление. Поэтому, на моем, скажем так, я не знаю, потому что в этом HR я никогда, так называемом HR, я никогда не был и не знаю их критерии отбора по поводу инстаграмщиков или тех же самых тиктокеров. Я думаю, в принципе, слово тикток это сразу же послужит уже
каким-то кейвордом для того, чтобы не впустить. Не впустить, да, понятно, понятно. Эрст, а в подобного рода кланах у всех есть ситхи? То есть там, грубо говоря, каждый может залевитировать из вот этого вот количества человек? Ну, ситхи это же не только левитация, нет, Ну, к нет. примеру, да. Мгм. Ну, что-то люди могут показывать, да, демонстрировать, то есть больше, наверное, ментальные все-таки у людей есть какие-то определенные склонности. Многие занимаются телепатией. Вот, наверное, все-таки телепатия это первое, вот именно та же самая визуализация, передача мыслей, создание событий, скорее всего, вот это вот, наверное, есть абсолютно у всех, кто там сидит. Поэтому, чтобы действительно что-то такое вау, ну, только уже, скажем так, начиная с третьей, четвертой ступени. Всего Я ступени понимаю. 13, чтобы вы понимали. 13 ступень. Да, то А есть, какая у вас ступень, если не секрет? 7-я, вы будете смеяться. 7, нет, ну, Да, это, но на наверное, 7-й хорошо. ступени люди в основном еще не делают то, что делаю я, потому что мне повезло, и я был с человеком, который был с 12-й ступени, так чтобы вы понимали. М. Ну, Как а вы имеете в виду 13-я Арне? ступень это именно для руководителей, то есть если вы хотите быть руководителем, вы должны вступить на 13-ю ступень. 12-я, там очень сильные практики, но которые, знаете, такие, которые не пытаются выходить в руководящие посты, которые занимаются тем, чем они занимаются, преподаватели. То есть, в принципе, иногда 12-я ступень бывает более толковая, чем 13-я. 13-я, знаете, такие уже руководящие посты, которые, в принципе, в силу отдачи своего времени перестают много уделять времени ситхам и больше уже уделяют времени руководящим Руководящим позициям, да, да, понятно, понятно. А вы не сказали, сколько человек плюс-минус в подобного рода кланах? То есть это прям реально В какой-то нашем большой- 300, да. 300, по-моему, когда на прошлом созыве было, но это же было еще вот только в разгар этой пандемии, в самом начале, 347 человек было. Это то, что я знаю. Ну, естественно, они все не приезжают в понятно, одночасье. То есть, если, например, человека что-то заинтересовывает, он ставит галочки, хочу на это, или человек это знает, но, в общем, по-моему, вот было, кто-то говорил, что было 347 или 348 человек, вот так. То есть, Я конечно, понял. люди тоже уходят иногда, то есть, в силу определенных обстоятельств они уходят, то есть, текучка идет медленно, но идет. Я понял. А, то есть можно выйти, да? Конечно, конечно, вы можете уйти, это абсолютно без проблем. без Единственное, что человек подписывает договор о неразглашении, то есть он должен подписать, что он не разглашает, что в случае его могут там какие там штрафы быть, ну, как бы я не знаю, я никогда из него не выходил, по сути, поэтому не знаю, что там четко стоит. Ну, если когда-нибудь Понятно. выйду, расскажу. Или Я не понял. расскажу, тогда уже вообще. Я понял. Так, хорошо, тогда двигаемся дальше.